А вы знаете, что снег скрипит только при низких температурах, примерно минус 8 градусов и ниже. Он издает скрипучий звук. А при теплых температурах он не скрипит. Это объясняется тем, что при низкой температуре маленькие кристаллики снежинок твердеют, и поэтому ломаются звонче. А при теплой температуре они скорее не ломаются, а сгибаются. Вот поэтому, когда мы ходим по снегу в низкую температуру, то мы слышим скрипучий звук.